Do have a statue? Statistics? Go, uh, What's funny the cut? Your I think we started off a little slow. Um, coach, you know, he told us uh, we weren't playing good enough defense. <laughs> and uh, in the second half, we picked it up on defense, picked up our energy. Um, a lot of credit to, to Dwayne, Shavies, Crava, Aloha. Uh, all of those guys, you know, they really played great defense on, on their key players, you know, and helped us get the victory. Uh, И как ребятам говорил, хорошая команда, особенно в атаке, хорошо играет и Мичел, и остальные игроки, которые очень техничны, и много забивает. Но я и сказал, что это команда по ковьями. Из 5 последних игр они, конечно, 4 проиграли, или даже 6-5 проиграли. Так что они очень... Если кажется, да самая возрастная команда в Лиге, если так по среднему смотреть. Насколько я помню. Я сказал, что мы должны играть с большой отдачей, большими скоростями и очень сильной защитой, чтобы они уставали. И то, что в концовке они забили 14 мы 28, это у нас сил было больше, чем у них. Смотрите параллель между игрой прошлой и игрой нынешней. Мы на перерыву ходили с минусом. Минус там, не помню, 7-8. А когда начинали 3, все менялось, мы играли в перерывном защите. И ни ковер, ни Горичная ничего не смогли сделать. Что такое вы говорите? Какие ошибки указываете? Видимо, все-таки видите, что какие-то ошибки есть. Ну, у нас много ошибок было в защите. Я и парням говорил, что если пропускаем на половине 48 очков, это очень много. Мы забиваем 44 для нападения, это хорошо, а защита, если забивать 26 четверти, 22, это много, чтобы победить. Я сказал, в среднем, если мы можем удержать в среднем 16 за каждую четверть, мы выиграем каждую игру. Но вот в концовке получилось, что они и забили 32 очка во второй половине. И ребята сделали свое дело, особенно в защите. Мы начали агрессивно играть в защите. Ладно, там с фолами, без фолов, но это дал результат. И сегодня и наши снайперы тоже выстрелили, наконец-то. 10 трехочковых бросков – это хороший показатель. А довольно ли японский Который, который... Ну, он третий Игру подряд выходит Мы даем ему шанс Он хорошо работает на тренировках Пусть он свои минуты пока получает Какой-то опыт набирает Но ну, я доволен то, что он делает на площадке Ладно, там иногда есть провал, Но он еще достаточно не играл в этой лиге Чтобы обсуждать про него Что он плохо, что он хорошо делает <связывая> ну, сейчас, Понятно, что сейчас, команда уже, уже стабилизировалась и играли довольно неплохо. То есть в отличие от начала чемпионата, когда было непонятно, что происходит с нашей командой, ну, пять первых игр, три победы, два поражения, то одно из них будем говорить. Должна быть нашей победой, кроме врагу, насколько я понимаю. Ну, то есть вы уже окончательно определили состав команды, и никаких уже больше новичков мы не можем Какие-то позиции, может, в может, что-то еще. Ну, пока команда вся слаженная, слаженная, все играют, все друг друга поменяют. Понимают и думают, что там особенно там думать, что менять. Если игра идет, зачем? Я думаю, потом внедрить нового игрока в команду, обучать его тактике и, и всем, всем, что мы делаем в команде, это трудно. Так что, я думаю, пока мы выигрываем, зачем? Нам что-то думать. Про, про такие дела вообще, я думаю, не надо думать пока. В принципе, первую половину более-менее так удавалось. Мы э, ушли на перерыв с небольшим преимуществом. Э, потом, я не знаю, может, устали игроки, просто, просто э, проиграли подбор и э, где-то обидные там, легкие мячи очень, особенно на нашем подборе когда там вроде э, два игрока под наши подбирают мяч, э, скакивает мяч, там Митчелл раз добил, там еще кто-то добил, то есть просто такие легкие мячи. И концовки там упустили важный бросок Кравченко, трехочковый. так он, в принципе, по игре можно сказать, что с ним справились, много их очков не набрал, но вот именно решающий такой. Плюс не справились в отрезке в конце там, с Мэй, Он там проходил, набирал <клёх> довольно просто. Так даже сложно сказать, я не знаю, почему так произошло. Ну, наверное, потери еще больше сделали. Мы. И проиграли подбор, это, наверное, стало ключевым команды был хороший старт в чемпионате, и последние шесть игр сейчас только одна победа. Есть ли какая-то психологическая проблема в этом положениях? Ну, я думаю... Психологическая проблема в этом нет. Дело в том, что может просто небольшой спад сейчас, но мы работаем дальше, пытаемся найти свою игру.

The end, more more I imao malo više sreće hudaću, i malo malka hudaće. Luck. Okay. A, dalši, bolje bolj daši, hudaće. Lak. Ok. bolje u Nemam šta mnogo da kažem. Osim što morat ću da pogledam DVD da mi neke stvari budu jasne.

что Николаев проигрывает довольно солично, 8-9 очков, может мобилизоваться за счет серьезной защиты, жесткой, перехватывать инициативу и выигрывать эту игру. То же самое сегодня произошло, тоже один к одному. Да, да, все я разумею. А ты Все. Я хороший, понимаю. Да, так, я... Плохо а то я нормально на домашнем It's normal on the home court. Imate svoje navijače, želite da imate pobjedu na svom terenu, tražite šansu iz jedne agresivnosti, koliko vam dozvole da dođete da pobjede. He said uh, you look uh, the chance on the home court in front of your audience from one agresivity, how much they allowed you uh, to, to, to come to win. Вы должны были видеть, как команда kako je kvalitetna se prije tih pobjedija? Nije, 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 ja nisam govorio o Ne, ja nisam govorio o tome, kvalitehnika. Ja ka kažem, za za Mikolajevi je normalno da na domašnju plašatku igraju silno, da igraju silnu zaštitu. I kod podava, ja sam gledao mač, ja sam gledao mač, ga verujem. To je normalno, to je normalni mač. Вы, не могли своих игроков настроить, чтобы эти таком разрыве, допустим, наши не расслабляются, наши народ мобилизуются. жесткая защита за каждым игроком чуть ли не персонал. А, а вы думаете, что да мои игроков не, не Та, матч. Но ваши, чуть ли по-русски говорят кураж не вошли в какой-то лето. Даже начали там бурака валять, по-русски говоря. А наши использовали это все и переиграли вас. А потом уже все. U vas nam četiri čovjeka nešto ima, hvala. Složno, složno. Kada oblikujete. I od našeg likova... Nije, zašto se s nama Ja ne podavam komentar na faule i na sudije. Ja ne podavam komentar. Najda smo tri DVD, nek' nek' ja. skažu drugoj. Ja ne podavam. Ja ne podavam. Pa tamo sad... Četiri faule, ja, ja... Ne znaju vam skazati. Pa čemu? Что вам понравилось в Pa ko je? Pa ajde, oni su imali večeras dobro raspoloženje svi. Majo je sigurno igrač koji je donio energiju i vodio tim. He said, my for sure, the, the, the player who uh, give energy today to the, to, to the team. And he opened the, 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 the shoot for Kravchenko, open game for Kravchenko, Nufiev in the second quarter, you know, and for this. Uh, Majo, majo, majo majo je bio. Майо, е, Majo, меч A drugoji igrakovi su haroši, smotrili i zdjelali haroši brasov. I Kravčenko, i Anjufrijev, Frijev, Mičel i Majel pod Žoj, silni. A Dediran, haroši igrao zaštitu. Тому они выиграли, и я поздравляю команду Николаевича. Женка, скажите, пожалуйста, какого, какие цели ставит в этом году Львовская э, лучина? Никогда в жизни команда не было восьмерки, то есть плейл, не боролась за медали. И в этом году команда довольно серьезная по составу и по тактике, и по технике. Kakvi je no, pa cilj, cilj, cilj je Pa cilj je vi se časite skradavati. po tom smo trijeli. No. Prva zadaća da smo trijemo, da budemo u play u ja, ja, ja ne znaju kada je uh, Politehnika galičina bila u osnovu. Nije ne bila. N nada, dugo rabotajte, hroši, da zdjelaš hroši rezultat. I gledajte, bolješnjaki hodaju na igru, pa. pa zde, zde, je li podrška? Je, je. Kao i naši bolješnji? Pa, ovdje su vrlo dobri atmosfera, basketbola atmosfera. I usiljivate se? Dobro igrati u Mikulaju. U budućnosti se, budete? Budemo se